Что это такое? Ой. Возлюбленные братья и сестры во Христе Иисусе и все те, кто нас сейчас слушают, мы приветствуем вас в этот день, среди недели, для изучения удивительной книги Духа пророчества и драгоценных вестей «Стук в дверь» нашего брата Роберта Виланда. Прежде всего, прежде чем начать читать, мы помолимся. Наш милосердный Отец Небесный, мы благодарны Тебе за Сына Твоего Единородного Иисуса Христа, в котором наше спасение, Он облагодетельствовал над всякими дарами, совершенством. Господи, Ты нас собрал для того, чтобы можно было исследовать Писание, поэтому даруй Духа Святого, чтобы Дух Святой открывал те истины, которые так необходимы для христиан, живущих в последнее время. В имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. А еще что будем делать? Они на втором этаже работают. Отключи пока запись. Мир вам, дорогие друзья. Вы нас, пожалуйста, извините. Там небольшие шумы у Зайтуны, поэтому я буду читать, и давайте вместе будем размышлять. Итак, тема, к которой мы с вами подошли, называется «Назначенные Богом лекарства золота». Наш Господь советует нам купить у меня золото, огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться. Откровение 3:18. Все мы знаем, что золото огнем очищенное – это вера, действующая любовью. Наглядные уроки Христа, 158 страница. Если мы уже обладаем золотом, нас не надо было бы призывать его купить. Мы должны перестать думать, что уже имеем его, и нам нужны лишь более эффективные методы его демонстрации, более современные методы журналистики, больше денег на теле и радиостанции или лучшие проповеднические приемы. Нам нужно главное. О самом золоте истинный свидетель говорит, что наша сокровищница пуста. Так говорит сам Христос. Вот по первому абзацу, вернее, это 2 абзаца. Если у нас что сказать, мы выше с вами говорили, да, вот на прошлом занятии Зайтуна читала, что мы действительно думаем в большинстве своем, что мы богато разбогатели, ни в чем не имеем нужды, все у нас хорошо, и весть принята. Вот. Ну вот просто нужно, наверное, вот как тут пишется, да, методы, может быть, какие-то эти журналисты, чтобы включились, больше денег, наверное, нам надо, чтобы какие-то такие яркие телепередачи сделать, радиостанций побольше, чтобы... Ну, в общем, вот как тут написано. И вот это золото в кавычках, да, написано, что если мы обладаем золотом, то Иисус бы не призывал бы нас купите у меня. Значит, надо задать вопрос. И вообще, если Иисус еще не пришел, то приняли ли мы весть? Имеем ли мы это золото? Ну вот задает пусть каждый вопросы, да, и размышляет. Идем дальше. Может быть, есть у кого что сказать? Вполне возможно, что когда мы на самом деле купим, в кавычках, само золото и будем иметь его, нас не будут так увлекать
поиске адекватных средств его демонстрации. Может быть, Господь Саваоф, который говорит: «Серебро мое и золото мое» в Агее 2:8, убедит тогда щедрые сердца растрачивать свое имущество на то, чтобы показать всему миру золото его народа, когда придет то время. Истинный свидетель дает совет ангелу, а не некоторым отдельным людям тут и там. Это общецерковное руководство. Мы никак не можем избежать прямого смысла его совета. Все попытки уклониться от него будут приводить только к еще большей неразберихе и задержке завершения дела Божьего еще на десятки лет. Небеса сожалеют о нас, если мы возражаем нашему Господу и настаиваем. Цитата: «Но я всегда понимал Евангелие и энергично проповедовал его. Я знаю, что я понимаю его. Ты не можешь иметь в виду меня. Ты так чудесно благословлял мой труд». Как бы это Богу, да, так говорится. «Мы ели и пили пред Тобою, и на улицах наших учил Ты. Господи, Господи, не от Твоего ли имени мы проповедовали, мы пророчествовали, и не Твоим ли именем бесов изгоняли, и не Твоим ли именем многие чудеса творили?» Лука 13:26, а также Матфея 7:22. Наш Господь говорит теплому ангелу в это время таких огромных эсхатологических возможностей: «Извергну тебя из уст моих». Мело се эмесай. Откровение 3:16. Это предостережение параллельно тому, что Христос дает тем, кто скажет: «Господи, Господи, отвори нам». Говорю вам, не знаю вас. Откуда вы? Отойдите от меня, все делатели неправды. Там будет плач и скрежет зубов. Лука 13, с 25 по 28 стихи. Это ужасное слово «неправда» или «неправедность». Мы инстинктивно передаем ее нашим неверующим ближним. Нам нужно осознать то, что христианский опыт вполне приемлемый во времена до очищения святилища, до 1844 года, становится в наши дни теплостью. Умеренное посвящение, уместное во время служения нашего первосвященника во святом, становится беззаконием на фоне несравненно большего посвящения, необходимого при его служении во святом святых. Левит 23, с 27 по 32 стихи. А у кого рядом Библия? Давайте мы зачитаем эти стихи. Так, а у меня вот есть онлайн Библия. Сейчас мы найдем. Левитам 23 с 27. В 10-й день этого 7-го месяца будет день очищения. Созывайте священное собрание, смиряйте себя и приносите Господу огненную жертву.
Не занимайтесь в этот день никакими делами, потому что это день отпущения грехов, когда перед Господом вашим Богом для вас совершается отпущение. Вот такие стихи, это новый перевод, я прочитала. По 32-й, подождите, по 32-й, продолжаю читать. «Я искореню из его народа любого, кто будет заниматься делами в течение всего этого дня. Не занимайтесь никакими делами. Это вечное установление для грядущих поколений, где бы вы ни жили. Для вас это суббота полного покоя, и вы должны смирять себя с вечера 9-го дня месяца до вечера следующего дня. Храните вашу субботу». Вот такие у нас стихи. Пожалуйста, Вера. То есть суббота покоя — это образно с момента начала суда на небе, с 1844 года? Образно. Мы живем в момент этой субботы покоя. Последнее, как говорится. Да, когда в 1844 году Христос вошел во святое святых, вот это вот то, что мы сейчас с вами прочитали Левитам, да, с 27 по 32 стих, то есть вот это начало. И посмотрите, здесь вот несколько раз повторяется: не занимайтесь в этот день никакими делами. Да? Дальше. Нужно смирять себя. Дальше опять. Кто будет заниматься делами в течение... Так, я искореню из его народа любого, кто будет заниматься делами в течение всего этого дня. Не занимайтесь никакими делами. Опять. Это вечное установление для грядущих поколений. И еще, и вот тут для вас это суббота полного покоя. И вы должны смирять себя. То есть покой, что значит для нас вот сейчас? Это покой во Христе, покой от своих дел, потому что мы принимаем Его дела. И мы покоимся в Его делах. А это и есть, да, суббота. На что указывает суббота? Суббота – это покой, шаббат, когда мы приходим и успокаиваемся от всех наших дел. А здесь это суббота, которая, она тянется во времени, вот так скажем, можно сказать. Это покой, в который мы должны войти, то есть покой от своих дел, от попытки что-то заслужить. Мы об этом часто с вами говорим, от попытки исполнить закон, от попытки угодить Господу, от попытки завоевать себе место на небесах, от попытки стать хорошими своими силами, добрыми своими силами. То есть, поэтому он и говорит, да, не делайте никаких дел. Примите мое Евангелие, мои дела примите и успокойтесь. Вот это и есть покой. Может быть, кто-то хочет еще что-то добавить? Так вот, а как вы здесь поняли? Там будет плач и скрежет зубов. Это ужасное слово «неправда», да, или «неправедность», когда он говорит, вот выше мы читали, «Отойдите от меня все делатели неправды». То есть неправедные, да? Те, кто не приняли праведность Христа, хотя называли себя христианами. И как бы вы делали ваши дела, вы хвалитесь вашими делами. А Христос нам только что, вот мы прочитали, Он говорит, вы никаких дел не делаете, да, примите мои дела. То есть вот этот вот Йом-Кипур, в котором мы сейчас живем, вот это и должно быть войти в Божий покой.
И как мы здесь читаем, мы инстинктивно передаем, значит, нашим верующим ближним, да, вот эту неправду. Нам нужно осознать то, что христианский опыт вполне приемлемый во времена до очищения святилища, значит, до 1844 года, становится в наши дни теплостью. То есть разница есть до того, как он вошел во святое святых, то есть когда он служил во святом, это еще проходила, вот эта теплость. Но после того, как он вошел во святое святых и служит сейчас, ну, как наш первосвященник, вот эта теплость, она уже не проходит. Вот это вот умеренное посвящение, как тут пишет наш брат, умеренное посвящение, уместное во время служения нашего первосвященника во святом, становится беззаконием на фоне несравненно большего посвящения, необходимого при его служении во святом святых. И это мы сейчас с вами прочитали. Будут ли вопросы, все ли понятно? Ну, поэтому этой восьмерке суждено быть, стать теплыми. Ну, от начала восьмерки, которые объединились вокруг вестницы. И по пророчествам должно движение сойти на нет. Как бы стать теплым, да? По идее. Я не поняла, что ты имеешь в виду, Вер. То есть это закономерно, что придя горячими, восьмерка в 1844 году 8 человек, закономерно то, что движение потом сошло на нет. А в 88 году Господь напомнил: давайте просыпайтесь. Так что все идет по плану. Да, дело в том, что Бог видел нужду народа в его любви и в его праведности, потому что, опять-таки, да, как они сошли на нет? Они сошли как бы на нет, опираясь на закон. Закон, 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 нужно исполнять закон. И они забыли любовь Христа, они забыли любовь Божью, они забыли праведность Его. Поэтому Бог, видя вот эту нужду, Он и дал эту драгоценную весть. И чтобы обратить людей на Христа и Его праведность, а не на закон, потому что законом не спасается никакая плоть, да, а только Христом. Поэтому Он хотел обернуть весь народ ко Христу, к Его праведности, чтобы они приняли закон во Христе. Ну, и вот, значит, не было принято. Ну и видимые результаты, конечно. Вот сейчас народ Бог снова поднимает, видите, через эту вещь, через эти книги, через новое поколение вестников, Он снова хочет открыть глаза на наше состояние, на вот эту теплость и вывести нас из этого состояния. Ну что, идем дальше. Спасибо. Спасибо, Вера. Для нашего первосвященника нет греха более тошнотворного, чем этот. Он все же он говорит не о делах, в кавычках. Золото, в кавычках, которого нам не хватает, это не лихорадочная деятельность. Ею мы действительно богаты, в кавычках. Купить, тоже в кавычках, надо веру, чистую и истинную. То есть вот она, праведность по вере. Зачем покупать ее? Почему он не говорит: попросите у меня, и я дам вам? Не может ли быть так, что мы должны отдать наши ложные понятия о вере в обмен на истинные? И вот здесь вот мы, помните, с вами как-то рассуждали, почему он говорит купить. С одной стороны, он говорит даром. Приходите, берите, без серебра, без золота, помните. Даю воду жизни даром, он говорит. Да? А здесь, ладикийцам, он говорит купить. И вот нам очень важно вот знать, что значит купить. И вот здесь вот я еще раз прочитаю, да?
Не может ли быть так, что мы должны отдать наши ложные понятия о вере в обмен на истины? Вот что значит купить. Товарообмен. Помните, раньше так было, да? Когда не было денег. Был обмен товарами. То есть мы отдаем наше вот это теплое состояние, вот эту нашу теплость, от которого его тошнит, а принимаем истину, горячесть, истину, как она есть во Христе, то есть веру Христа. Кто хочет что-то сказать? Не молчите, пожалуйста, присоединяйтесь. Если есть вопросы, пожалуйста. Айше, тут есть дополнение как раз к тому, что вот ты читала в этом, сейчас немножко тут тишина у нас, пока наступила временная. Вот ты прочитала, не может ли быть так, что мы должны отдать наши ложные понятия о вере в обмен на истинные? И стоит тут цифра 15. Как дополнение, тут если у нас сзади книги есть вот эти приложения. И может быть кто-то думает, что нужно просто исправить, усовершенствовать то, что уже есть. Но что есть? Законничество. Как можно законничество усовершенствовать? Еще более глухое законничество. Вот такое выражение. То есть то, что в нас есть, оно было до Христа, до принятия этих вестей, его усовершенствовать невозможно, его надо искоренить просто-напросто. Спасибо, Зайтуна. Спасибо, слава Богу. Ну, что-то странно, что здесь нету, вот в электронном варианте, в книге нету этой ссылки. Спасибо за дополнение. То есть получается, что мы должны, то есть отдать наше... Вы знаете, а как мы можем отдать наше ложное понятие о вере? Потому что пока Бог не откроет, пока Бог не помажет наши глаза мазью, мы же не сможем это увидеть, мы же не сможем этого понять. Мы можем отдать только тогда, когда примем. Оно автоматически отдается, когда принимается вера и истина. Ну да. Спасибо, спасибо. Когда мы изучаем, да, Бог открывает нам, что мы не правы, правда же? И вот тогда мы каемся о том, что думали мы такие, что мы такие белые пушистые, у нас все есть, и вообще мы самый лучший народ в мире. Мы каемся, и вот так происходит обмен. Он забирает у нас вот это ложное, а взамен учит нас. Ну вот каждый день с такой любовью учит нас. Слава Господу. Хорошо, давайте пойдем дальше. Послание к лаодикийцам признает, что у нас есть нечто такое, что можно обменять в небесном магазине на золото, как меняют деньги на товар при покупке. Совет купить имеет большой смысл. Обратите внимание, что у нас есть богатство, ибо ты говоришь: я богат, разбогател. Откровение 3:17. Может ли на ум людям прийти большее заблуждение, чем уверенность в том, что они правы в то время, как они ошибаются? Весть истинного свидетеля застает народ Божий в прискорбном, однако в честном заблуждении. Те, кому он обращается, льстят себе, что они пребывают в духовном подъеме, имеют надежные достижения, богаты духовным познанием. Свидетельство для церкви, том 3, 252-253 страница. Видите, уже в то время Елена Вайт писала о этом состоянии, о вот этой теплости. Я бы хотела еще раз, Зайтуна, у тебя есть возможность еще раз прочитать ссылку? Да. Может быть, кто-то думает, что нужно просто исправить, усовершенствовать то, что уже есть. Но что есть? Законничество. Как можно законничество усовершенствовать?
в еще более глухое законничество. Да, понятно. Спасибо большое. И это уже в 50-м году. В 50-м году началось. Буквально после 44-го. Через вот малое время. Спасибо. Идем дальше. Кто хочет высказаться, руки поднимайте, не стесняйтесь, ладно? Цена, которую мы должны отдать, это заблуждение. Вот это важно, и я хочу это подчеркнуть. Ой, подождите. Убежала у меня тут. Так. Ну, вот так. Цена, которую мы должны отдать, это заблуждение, ложное духовное знание. Другими словами, мы должны оставить наши ошибочные представления и ложные понятия, чтобы купить золото. Давайте посмотрим на вдохновенное определение того золота, которое нам нужно. Цитата. «Дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытанного золота, к похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа». 1 Петра 1:7. Айше, тут как раз тоже сноска есть, дополнение. Наша вера будет испытана огнем. Бог допустит огненные испытания. Мы будем жить во время скорби без ходатая, когда Дух Святой будет отнят от земли. Сейчас Бог сдерживает 4 ветра и откладывает время огненного испытания, потому как еще нечего испытывать. То, что мы имеем, это не та вера, в скобках золота, которая требуется для святой жизни во время скорби без ходатая. То есть еще у Бога нет что испытывать, потому что эта вера не настоящая еще у нас, не окрепшая во Христе. Это не Христова вера. Мы еще сами об этом не понимаем. Поэтому он не может выйти из святого святых. Не может. Тогда вообще никого на земле не останется, кто будет его встречать. Да, и при том 144 будут как один. Они Да, сформируются. аминь. Читаем дальше. Огнем очищенное золото – это вера, действующая любовью. Только она может привести нас в гармонию с Богом. Мы можем быть активны, можем делать много дел, но без любви, такой любви, какая обитала в сердце Христа, мы никогда не сможем быть причислены к небесной семье. Наглядные уроки Христа, страница 158. Золото, рекомендуемое здесь, как очищенное. Айше, Да. тут как раз вот абзац ты прочитала, сюда опять дополнение. Тут под номером 17 это дополнение, и оно очень большое. Давай, прочитать. Конечно, это важно. Это под 17 номером. Зачастую мы говорим, что мы все правильно делаем, но без любви, это в кавычках, что нам нужно делать все с любовью, в кавычках. Мы думаем, что этот маленький предлог «с» в этом выражении все решит. Но посмотрите, как сказано в Библии. «Ибо во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезания, ни необрезания, но вера, действующая любовью». Галатам 5:6. Здесь нет никаких предлогов «с». Прибавление предлога «с» искажает смысл. Мы считаем, что нужно пригласить Бога и вместе с Ним, в скобках, с любовью, сделать то, что Он требует. Делать будем мы, но вместе с Богом. То есть мы, как бы не справляясь, отдаем часть работы Богу. Это есть ересь, вера плюс дела. В скобках. Заметьте, не просто дела, но вера плюс дела. Или частью я, а частью ты. Помните псалом наш? Да. Это происходит от того,
что мы думаем, что мы все же хорошие и можем что-то делать, но просто не справляемся или делаем немного не так. На самом деле смысл данного отрывка такой: Бог есть любовь Агапе, и Он влияет на нас этой своей любовью. Это порождает в нашем сердце отклик. Оно смягчается и открывается Богу. Не делаем выбор, вы видите? Выбор не делаем, а у нас появляется отклик, и сердце наше смягчается и открывается Богу. Бог начинает действовать через нас. Что происходит при этом с нашим «я»? Оно распинается на кресте, в скобках, как Павел точно говорит. «Я сораспялся Христу». Юра тільки що заходить. Ой, извините. «Я сораспялся Христу», Галатам 2:19. Человек уже не может сказать: «Это я делаю». Он разочаровался в себе, в своем «я», в своих силах и возможностях сотворить нечто подобное, что сотворил через Христа Бог. Поэтому человек никак не может сказать: «Это сделал я, но с Богом». Он скажет: «Это сделал не я, но Бог». Вот это и есть настоящая вера, которая движется, побуждается, мотивируется Божьей любовью Агапа. Вот об этом идет речь в данном отрывке, и не нужно здесь искажать смысл, оправдывая и подчищая свое «я». Наше «я» должно быть распято, Христос должен быть прославлен. Аминь. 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 Спасибо, Зайтуна. Очень странно, что здесь в электронном варианте этого нету, потому что это очень важные цитаты и очень важное объяснение. Пожалуйста, Верочка. Также вот мне тоже не нравится вот это, когда говорят, что мы делаем выбор. И еще, подождите, еще что-то я хотела добавить. Еще когда формулировка идет, что Бог помогает нам, ну, в молитве просим, помоги нам, то это вот предполагает, что мы что-то делаем, а Он нам просто сбоку припек и помогает нам. Вот, так что лучше пусть Он все делает, пусть Он сам все делает. Все Да, как-то абсолютно согласна. поточнее формулировать, да. Спасибо. Абсолютно согласна. Мы ставим как бы себя на первое место. Вот. Мы способны. Ну а вот там, где мы не способны, вот там Бог. Понимаете? Вот эта проблема. И цитата, которую сейчас сестра Зайтуна прочитала, она очень важная. Не должно быть я плюс Христос. Не должно быть Христос плюс я. Должно быть Христос и только Христос. Не я, а Христос. Пусть Господь учит нас. Смотрите, когда мы очень часто, наши братья и сестры вот не понимают до конца вот эту весть, говорят: я делаю выбор, я делаю выбор, я делаю выбор, или же, много чего, именно я, а вот получается смысл-то таков: я плюс Христос выходит в итоге. А нам нужно понять, что нас нет полностью, нас, все, мы умерли в нем, только Он есть. И Он делает выбор внутри нас. Он сам делает этот выбор. Он уже сделал, Иисус сделал для нас выбор, и Он продолжает это просто активировать в нас, и все. Если соглашаемся. Аминь, аминь. А нам надо... мы соглашаться можем в каком случае? Только если мы умерли, если мы разбили свое эгоистичное «я» об этот камень, да, который есть Христос. Не на словах, да, а духом. Вот именно, да. Вот тогда, когда моего «я» там нету, тогда выбор всегда будет правильный, потому что это будет выбор Христа. Потому что Он производит в нас и желания, и действия по своему благоволению. Но это Он может производить только когда меня уже нет, когда только Он, когда уже не я жива, а живет во мне Христос. Вот. Когда нет понимания, конечно же, все время хочется на себя. Но мы же делаем выбор. Но
Я же вот выбираю же. Ну, а Христос как бы так, сбоку припеку, там где-то что-то не так, ты выбрала, а когда что-то не так получается, то Христос должен тут быть как тут. Вот. Чтобы это... Выручал. Выручалочка. Да-да-да, чтобы залатать, замазать. Вот оно неправильное понимание. Не я, но Христос. Вот наш девиз. Спасибо, спасибо. Да, Леночка, пожалуйста. Ой, тема выбора — это настолько больная тема, потому что все время говорят, но я же выбираю, съесть мне вот сейчас конфетку или не съесть конфетку. Но если Христос в тебе живет, то у тебя даже вопрос этот не встанет и не подымется. Ты даже не купишь эту конфетку в магазине, потому что знаешь, что она, ядовитая на самом деле. И я вот хотела сказать еще за ересь и заблуждение, что получается даже вот опасно, когда мы слушаем то, что вот с кафедры говорится ересь и заблуждение. Она просто вот впитывается в голову, и уже никак от нее нельзя избавиться. То есть действительно это вот зараза такая, какой-то вирус, я не знаю, как это обозвать, но столько времени вот в нас вкладывали, и сейчас очень тяжело. Это правда, это только Богу под силу освободить нас от того, что в нас так долго и много вкладывалось, и что сейчас вкладывается тех, которые не принимают весть о праведности Христа, они даже не понимают этого. И как сказал Бог, имеют уши и не слышат, и имеют глаза и не видят. Вот у нас происходит, что сейчас на самом деле, конечно, это очень печально, очень душа болит за собратьев, но ничего сделать не можешь, только Господь может их как-то убедить. Только Он. Если и Он не может, то мы так вообще бессильны. Спасибо. Спасибо, Леночка. Полностью присоединяюсь. Можно еще добавить к этому? Меня слышно? Да, Анатолий, говори, слышно хорошо. Да, я хотел продолжить эту тему. Я вот сколько уже, как Господь открывает весть, вот изучаем, и я прихожу к такому выводу, что сейчас вот существует два мышления, вот, скажем так, в христианстве, в нашей церкви. Это мышление, которое основано на самоправедности, я плюс Христос, вера и дела, и в спектре праведности со Христа, что я ничто, и все только Христос. Вот такие два типа мышления. Поэтому любой вопрос, какой бы мы ни взяли, и доктринальный, то мы можем вот в этих двух мышлениях или в одном, или в другом его рассматривать. И будет как бы отличие значительное. Вот поэтому вот я тоже, когда вот сейчас все это, учусь, принимаю, и вот сейчас вот мы вот говорим, я вспоминаю, что вот я тоже вырос вот в таком адвентизме, вот вера и дела. Поэтому это кардинально отличается, вот это мышление от того, о чем мы сейчас именно говорим, что вопрос выбора, вопрос что я там хочу делать, или там молитвы вот такие вот мы привыкли. Я с детства привык к такой молитве, когда все молились, и я так научился, что Господи, помоги мне, помоги. Я сам думаю, что мне нужно делать, и прошу, чтобы Господь помог мне сделать это. Вот это великое заблуждение, когда мы так думаем, поэтому слава Господу, что Он открывает нам вот эти истины. Спасибо. Спасибо, брат Анатолий. Спасибо всем за свидетельство. Но в евангелических церквах там подделка 100% работы Иисуса. Они говорят тоже, да, мы полагаемся 100%. Похоже, как и у нас. Но только не духом. Ну да. Но мы их пока трогать не будем, нам бы с нами разобраться, с этим сладикийским состоянием. Еще хотела сказать, вот всегда нам говорили, да, вера, дела, это мы в лодке, мы в лодке, и у нас два весла, вера, дела, да, вот гребем.
Но ведь о чем нам говорит эта весть? Никакие не два весла веры и дела, а парусник. Мы на этом паруснике, и ветер — это Дух Святой, а рулевой — это Христос. Провалы. Хорошо, идем дальше. Золото, рекомендуемое здесь, как очищенное огнем, есть вера и любовь. Оно обогащает сердце, ибо оно очищалось, пока не стало чистым. И чем более оно испытывается, тем более оно сверкает своим блеском. Свидетельство для церкви, том 4, страница 88. Мы говорим о вере и любви много десятков лет. Неужели их у нас до сих пор нет? Что это значит? Можем ли мы навести здесь лоск несколькими благочестивыми банальностями? Или наш Господь пытается сказать нам, что мы в действительности не понимаем, что такое любовь, и поэтому не можем иметь истинной веры? Неужели у ангела церкви нет такой любви, какая обитала в сердце Христа? Да. По словам истинного свидетеля, это так. Мысль об этом потрясает. Но давайте вглядимся глубже в суть дела. Есть два противоположных понятия любви. Одно из них пришло из эллинизма и представляет собой любовь, на которой основано популярное евангелическое христианство. Другое совершенно отлично от него. И это такая любовь, источником которой может быть только служение нашего истинного первосвященника в очищении им небесного святилища. РП – это что у нас? Раннее произведение. Раннее произведение, это, наверное, страница 55 или… Страница 55-56. 55-56. Давайте вот так напишем. Спасибо, спасибо. Я думаю, давайте мы здесь остановимся. Дальше у нас пойдет как раз-таки изучение двух понятий любви, как раз-таки о чем говорила Вера, да? Евангелическое и истинное. Ну, а здесь давайте мы остановимся, поблагодарим Господа, да, и в следующий раз будем продолжать. Пожалуйста, кто желает помолиться? Наш дивный, удивительный Бог, мы безмерно благодарны Тебе, как Ты мягко, нежно подходишь к нам. Ты знаешь, чем мы заполнены, насколько у нас все перевернуто в наших мозгах, но Ты, Господь, восстанавливаешь, и мы благодарны Тебе. И самое главное, Ты даруешь нам понимать, что такое золото огнем очищенное. Это вера, действующая любовью, Твоей любовью. Ты знаешь, что мы не способны любить, мы не способны ни на какое доброе дело. Даже сейчас, будучи названными Твоими сыновьями и дочерьми, у нас нет такой любви, как у Тебя, Иисус. Но Слово говорит, что мы уже соделаны совершенными во Христе. Значит, Твоей же верой, веруя в Тебя, взирая на Тебя, мы уже имеем эту любовь, потому что эту любовь реализуешь через нас Ты. Мы только сосуды, используй нас для славы Своей, там, где это угодно Тебе, и так, как Ты желаешь этого, Господи. Даруй нам не сопротивляться, но даруй, чтобы сердца наши всегда откликались на Твой призыв. Мы благодарны за ум Христов, который Ты нам уже даровал, благодарны за действие Духа Святого, который обильно действует к нашему разуму, к нашим сердцам. Мы благодарны за это благодатное еще время, которое Ты поддерживаешь на этой земле, особенно для своих детей, и за тот мир, который мы имеем с Тобою, и за тот покой, который нас покрывает. Мы благодарны за все, Господи. Мы облагодетельствованы Тобою в возлюбленном Сыне Твоем. Славу прими, любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.